quels sont les principaux objectifs du centre à court et à long terme? Второй же вопрос, я правильно понимаю? Все. Если мы говорим про краткосрочные цели, то, конечно, это создание и укрепление позитивного имиджа России. Si nous parlons des buts courts, ouais, c'est la création et amélioration des marges de la Russie à Niger. Как стратегического партнера. Comme le partenaire stratégique. Плюс мы вкладываем в это знакомство нигерской общественности с богатым культурным, историческим и научным наследием России. Aussi, nous voudrions introduire les sociétés nigériennes à culture, histoire et l'histoire de la Russie. Сюда входит налаживание и укрепление дружеских отношений с ключевыми вузами России, в которые ребята могут претендовать на поступление в эти университеты благодаря нашей образовательной площадке, благодаря нашим курсам русского языка. Ainsi, nous faisons les relations partenariales entre les établissements, les entités éducatives en Russie et à Niger, entre l'université clé de la Russie et du Niger aussi. Популяризация русского языка – это одно из направлений, потому что обучение в России происходит на русском языке. Безусловно, есть разные направления, и с английским, и с французским, но так как мы пришли сюда для предоставления окна и знакомства с русскими традициями, конечно, русский язык – это ключевая задача для обучения в России. L'un des buts principaux, c'est la promotion de la langue russe. Parce que l'éducation en Russie, c'est en russe. Il y a aussi les autres programmes qui peut-être on fait en français ou en anglais, mais comme les plusieurs programmes sont en russe, nous faisons les cours de russe aussi. Формируя долгосрочные цели, это создание прочной и долгосрочной социально-культурного сотрудничества. Dans les buts plus long terme, nous parlons des créations, comment on peut dire, des chaînes, des liens stables entre les deux pays dans les domaines socioculturels. Ключевая задача – это содействие в подготовке высококвалифицированных кадров для дальнейшего поднятия экономики страны, развития страны в разных областях. И агропромышленное направление, экономическое, культурное, социальное. L'autre but long terme, c'est notre aide dans le domaine de amélioration des cadres, comment on peut dire, des cadres qualifiés. Pour que nous pouvons créer l'opportunité pour Niger et pour les citoyens de Niger à améliorer les situations dans le pays. Мы стремимся создать такую постоянную платформу для диалога между экспертами России и Нигера в области журналистики, образования, искусства, науки, нефти, газа. В общем, ориентируясь на рынок Нигера и на запросы, которые к нам приходят от наших партнеров, мы ставим себе задачи привлекать больше экспертов, пока в онлайн-формате, но в дальнейшем мы надеемся на более частые очные визиты и какую-то экспертизу, которая могла бы быть полезна нигерской стране. D'accord. Nous souhaitons créer une plateforme pour les experts du Niger pour qu'ils peuvent parler avec les experts russes dans les domaines du journalisme, d'éducation, de la culture, peut-être aussi agriculture. Madame a dit que ce que nous faisons ici, c'est la base, c'est les demandes du Niger. Donc peut-être c'est agriculture, peut-être c'est les réseaux, les réseaux minéraux et les
domaines comme ça. Ouais. Ну, естественно, мы ориентируемся на потребности жителей Нигера, на потребности, которые мы слышим от наших партнеров из министерств, из образовательных организаций. Aussi, nous parlons avec les représentants des populations générales, avec les ministères aussi, et nous souhaitons, nous essayons à faire notre travail dans les domaines qui sont plus demandés. Данное взаимодействие позволяет нам укрепить атмосферу доверия между двумя странами и положить основу дружественного отношения к любому нашему начинанию. Et ce travail, peut créer l'atmosphère amicale entre les deux pays, entre les deux gouvernements,